Ну что, всем привет. 25 марта. Город Якутск. Смотрите, какая мерзкая погода. Улица Орджоникидзе. Снег. Снег опять сыпет. Смотрите, вон на машинах снег. Нанесло снег. Мы уж обрадовались, что все, весна пришла. Весна, потому что тепло стало. Хорошо, ничего подобного. Ничего подобного. Опять зима возвращается. Снег опять валит. Снег опять сыпет. Вот таким образом. Ходить очень скользко, кстати. Тут все накатано, укатано, закатано. Гололед почти. Сворачиваем на улицу Короленко. Улица Короленко. Вот так она сейчас выглядит. Вечер 25 марта. Такая погода давящая. Спать охота. Лечь да спать. Теплые постельки. Вот как она рычит. Где там мне перейти? Где же мне перейти-то? В эту сторону надо. О, придется до светофора идти. Идем до светофора. Машин все больше и больше на дорогах. Люди оступаются, идут, оступаются, потому что скользко. Надо протекторы на обуви хорошие. Или, знаете, есть такие насадки специальные. Ледоходы называются. Просто на подошву они крепятся там с помощью резинок. И все, ходишь без проблем. Слушайте, я вот пробовал, ходил в таких, вообще идеально. То есть у людей, у кого, допустим, проблемы, ну вот, пожилые, да, люди, они могут упасть там и так далее, что очень опасно для пожилого человека получить травму, там кости сложнее срастаются, все это переносится. Поэтому надевайте ледоходы. Ледоходы надевайте, они продаются. Ну, не знаю, на Вальбересе их полно, в Озоне там эти маркеты. Стоят они недорого, там в пределах 400-500 рублей. Но зато вам гарантируют это, то, что вы не упадете, не сломаетесь или ничего. Вот представляете, вот тут как можно свалиться. Вот элементарно, смотрите, тут что-то сверху еще капало. И вот оно скользко, вообще жуть. Жуть, скользко как. Вот на повороте люди, о, видите, да? Если поснимать, постоять, я думаю, тут подольше, тут ни один, наверное, человек падал. Кости всех ломал. На еду сейчас и молодежь, некоторые вообще без шапок ходят. Хотя, смотрите, погодка-то еще не летняя. Вот весной-то шапку еще обязательно надо носить. Они, я не знаю, ну, головотяпство, конечно, можно запросто сейчас заболеть. Вот весеннее время, в этом межсезонье элементарно. И, кстати, смотрите, в Центральном, кинотеатр Центральный, это времена еще советская, ой, господи, как называется он, военная постройка, шаурма. Ну, времена, когда мировая война была, вторая, вот тогда строили его, до сих пор стоит. Смотрите, сыпет, все засыпает. Все засыпает. Так, ну что это его засыпало? Нашего дворника. Так, туда надо переходить, вон там надо переход. Все интенсивнее снег. И улицы скользкие.
Поэтому надевайте ледоходы на ноги. Не бойтесь. Зато у вас не будет травмы никакой, падения не будет. К пожилым относится, смотрите, сколько всего. Так, 17 секунд осталось. Вот такая вот она весна 2024. Сегодня 25-е, 5 дней до апреля осталось. Что идем, сколько людей переходит. Тут остановка. Так, скользко. Так. Площадь вот эта вот небольшая перед проспектом торгового центра. Вывеска Якутск. О, кто-то тут даже валяется. Кому-то весело. И вот тут указатели. Сколько километров до Кудова. А, кстати, смотрите, они оставили. Так, Олимпию оставили. Китай, Корею. Нет, все оставили. Все оставили. Я думал, что-то убрали. Фербен. Все так же есть. Я же думал, что-то убрали. Показалось мне. Так. Ой, какой снегопад, да? Вообще жуткий, конечно. Снегу сыпет. Все засыпает. Опять дворником работа. Ой, прямо в лицо, слушайте, прямо в лицо дует. Прямо в лицо. Мне надо сюда вот пройти. Тут у нас торговые центры. Несколько торговых центров. Активная такая точка. Ох, как тут пройти-то мне. О, пролез, слушайте. Пролез. Молодежи много, тусовка. Ну, тут Бургер Кинг, еще что-то. KFC, по-моему, есть. Поэтому тут любят тусоваться. Молодые люди. Какой телевизор повесили большой. Рекламу передает. И все сыпет. Короче, тут я в копицентр заходил, забирал заказ. Смотрите, что творится, ё-моё. Вот это жесть. Снег-то все больше и больше его садится. Просто какой-то трындец. Смотрите, сколько снега нападало. Видите, да? Кому нужен снег, приезжайте за снегом в Якутск. Приезжайте, забирайте. Нам его в таком количестве не нать, конечно. Ой, блин, прямо в лицо. Я, знаете, такой какой липкий снег прямо в глаза лепит. Так, мне вообще-то туда надо было. Туда пойти. Вон туда вон. Поснимать вот вам весенний снежный Якутск. Слушайте, я говорю, мне снежинки прямо в рот залетают. В рот. Глаза залетают. Вообще жесть, конечно. Сколько нападало снега-то мне на машину. Ух, хлопья. Снежные хлопья летят. ЦУМ, Якутск. Зачем они вот по-английски написали ЦУМ? Я не понимаю. Как будто бы у нас тут иностранцы ходят. Ну, бывают иностранцы, да? Не часто. Как бы. Ну, вот смотрите. Белорусские продукты.
этот киоск белорусские продукты. Вот здесь поглянем, что там продают. О, вижу, белорусская это символика. Вообще по палку 385 рублей, да? Угу. Ну, она должна быть хорошего качества. Все здесь. Колбаска. Сколько это? Килограмм? Или вот за палку, наверное, за палку, да? Сервелат. Вот даже сало есть. Шпик, да? Шпик. 800 рублей. Лопатка. Сосиски. Разную цену здесь. Сардельки. Да, выбор хороший, большой. 580 рублей. Вот, вареная колбаса. А что там еще? А, вот Рогачев, это масло, да, 240 рублей, 180 грамм. Угу. Шоколадное даже есть масло. Традицион 909 рублей килограмм. Так, а что тут? А это что-то молоко еще продают, смотрите. Молоко. Это уже что-то добавочное. Да? Ну, короче, мясное в основном. Инвентарь мясной. Смотрите, нападало, смотрите сколько. Ужас. Ужас. И вот это все опять укатается, оно все машинами. Еще будет скользко. А если подтает, потом замерзнет, каток. Поэтому еще раз надевайте ледоходы на обувь. Это спасет вам ваше драгоценное вот это здоровье. Болеть-то, ё-моё, сейчас знаете, как дорого болеть? Пойдете к врачу, даже простая какая-то простуда там, вроде бы, сезонная, да, и то обходится. Дорого-дорого сейчас. Таблетки купить, там вам таблеток сразу на лекарства этих капель выпишут 1000 на 2,5, не думая. Потом вы должны думать, что вы идете, если вы работаете, идете на больничный, то вы потеряете в зарплате. Сейчас стирать в зарплате совсем невыгодно. С такими ценами надо работать и работать, не покладая рук, без остановки. Ух, что только не сделаешь ради съемки контента. Даже вот такой снегопад, будешь ходить, машины все засыпаны. Жестуха. Снега, смотрите. Снег просто так отдаем бесплатно. Главное, забирайте. Увозите. Чем больше вывезете, тем у нас будет меньше воды весной. А я вот сюда вот ДНС зайду. Так. У меня есть подарочный сертификат. Я вот хочу его потратить. Не знаю, на что потратить. Черт его знает. Ладно. Посмотрим сейчас. Да, снег поубавился. Поменьше снега стало. Насыпал. И вроде бы как кончается. Это, в общем-то, хорошо. Снег-то идти как-то не резонно. Улица Ярославского это. А вот здесь вот 9-этажки вот такие вот. Еще советские. Их тут, по-моему, 3 штуки. Ага. 3 штуки. Вот это вот магазин был когда-то у ткани. Но сейчас, короче, там магазин ДНС и еще какие-то другие магазины. Так, что идем? Будем аккуратненько поснимать вам новые локации. Здесь, видно, да, с этой точки торговый центр там. И вот так вот можно погулять. Мне нравится вот отчасти такая погода, как бы, потому что
воздух чистый. Воздух чистый, воздух вот, очищается этим снегом. Это летом тоже хорошо, когда после дождичка тоже все чисто, хорошо. И можно в это время погулять. Как бы легче от пылью не загаживаются. Это хорошо. Смотрите, КПДшка тут. Она вот так вот. Балкончики сделаны. Смотрите. Обновлены. То есть обычно же так хаотично. У кого что, кто на что гораздо. Здесь все вот так вот одинаково. По одному. Поэтому внешний вид дома красивый. С этой стороны хрущевочки. Тут вот, там туда, если идти, вон там видно музей имени Ярославского. Краеведческий музей. А вот это, смотрите, тут исторический дом. Исторический дом. Тут творились какие-то дела 17-19 годов. Ну, когда вот была смена власти. Вот тут вот такой домик построили. Так, а мы вот сейчас вот сюда перейдем. Переход есть. Кстати, что-то поддувает, надо капюшон одеть обратно. Подходим и прикасаемся к кнопке. Загорается. Видите? Ждем и переходим. Так, перешел. Так, куда мне пойти-то надо было? Я хотел куда-то туда сигануть. Там магазин «Прогресс». Кто помнит магазин «Прогресс» на улице Хабарова? Я вот хочу сейчас туда зайти, посмотреть. Вот тут, кстати, тоже балкончики так сделаны. Красиво. Я, наверное, сейчас вот сюда вот сверну. Вот сюда вот. И по дворикам погуляю. Немножечко. Хрущевочки такие вот. Каких-то 60-х годов постройки. Гаражи, смотрите, удобно. Двор здесь. Ну как, машин немного, то есть жильцов здесь в принципе не так много живет, поэтому. И, кстати, в чем плюс у этого дома? Подъезды на ту сторону выходят. То есть это получается двор чисто вот этого дома. Ну нехило, да? Вот раньше были масштабы, а сейчас все такое мелкое. Еще одна хрущевочка. Тоже вот такие вот у них подъезды сделаны. И, кстати, смотрите, здесь вот это вот продувает, смотрите, видите, своими основания так сделано, что продувается. То есть тут сделали какие-то решетки, не решетки, что это такое. Ну, чтобы фундамент за зиму остывал, естественно. У нас же проблема какая. Тут ведь дома-то на вечной мерзлоте, сами понимаете. Поэтому все дома на сваях стоят. Вот такие вот сваи. Соответственно, если будет оттайка грунта идти, то это ничего хорошего. Фундамент можно поплыть. Вон там, кстати, новая церковь. По-моему, вот это вот монастырь мужской вот здесь вот находится, рядом с музеем краеведческим. Так, а где же у нас магазин «Прогресс»? Что-то я его потерял уже. Где он, интересно? Да, вот он, магазин «Прогресс». А давайте отсюда или оттуда пойдем. Ну, давайте отсюда пойдем. Улица Хабарова, Чернышевского. Смотрите, какая напряженная улица. Напряженная, много транспорта. Вот он, магазин «Прогресс». Когда-то в советское время это был один из магазинов, где продавали спортивные товары, велосипеды. И вот мы сюда ходили постоянно. Велики покупали, там запчасти какие-то покупали. Ну и, соответственно,
вывеска «Прогресс». Он так и остался с того времени. Как бы специфику свою не поменял, что хорошо. Никому его это здание не продали. Хотя сейчас, в принципе, спортмастер здесь, ну вот здесь вот магазин «Прогресс», он так и остался. Когда-то это был, в общем-то, единственный в городе магазин, где можно было велики купить, там, запчасти какие-то к туризму. Вот эти вещи. Вот она, та же самая все лестница. Немножко обновили ее. «Прогресс». Так, посмотрим, что заходим. О, все так. Заходим, и тут велики. Техники тут видите, да? По-моему, запчасти можно взять. А, точно, запчасти разные. Да, о, подшипники даже продают. Седла, сиденья, зеркала. Вот. Поэтому кому что надо, насосы, всякое тут дело. И вот эти маленькие и большие велосипеды. Вот этот с широкими колесами продается. Ну слушайте, он... Ох, таскать-то его тяжеловато. 48 тысяч колеса. Ё-моё. Жесть. О, даже тут колеса продают. Нормально. Вот ассортимент. Рыбалки что-то есть даже. Удочки. Такая палатка. Сколько? 6200 стоит такая. Сидушки. Тренажеры разные. Вот кому надо за формой смотреть, вот сюда вот идите. Маты. Детские киты. И тут целый, смотрите. Ё-моё. Тренажеры. Ну оно да, как все было, так оно и было. Вот для лазания всякие штуки здесь. Смотрите, 13 тысяч стол для игры в шахматы. Вообще такой дерево хорошее. Вот тут ассортимент большой. Тут такой манекен. Смотрите, манекен даже продается. Колотить его. Так. Тяжести поднимать. Ну-ка, гантельки, почем они? 1000 рублей. Вот такая одна, что ли? Или же две пары надо? Одна штука стоит. Что у нас? 3900 вот такие. Ага. Коньки. Да. Такая разная. Вот турник есть. Лыжи продаются. И палки. Вот тут как все было, так и осталось, короче. Это хорошо. Поэтому кому что надо, заходите вот сюда. Здесь полно товара спортивного всякого. Даже эти шины, смотрите. Покрышки, да, и шины, видать, тоже продают. Ладно, все, выходим. Там, короче, музыка громыхает. Не в тему мне. Музыка мне не нужна. Все, выходим. Как, куда мне идти? У меня уже, по сути дела, дилемма, куда идти мне. Сюда идти, туда идти. Ну давайте дворики еще поснимаем. Вдоль дороги идти неинтересно совсем. Вот так вот двориками. Видите, тут гаражи. Все тоже четырехэтажная хрущевочка. Еще одна из самых первых ранее четырехэтажная. Конечно, понастроили полно. Я помню, мы раньше как-то вот тут проходили. Вот это вот здание, кстати, котельное или что тут было. Вот его не снесли, его как-то что-то переделали, сделали, и оно сейчас по-другому выглядит. И тут уже, наверное, не пролезешь. Да, не пролезешь. Ну, потом можно походить, вам поснимать. Вы же любите, поэтому ставьте лайки там и так далее. Кому-то, если кто
интересуется Якутском, можете вот видео эти рекомендовать. Так, слушайте, это мне интересно, все-таки я хочу туда пойти. Я смогу, там люди ходят. Поэтому давайте туда сиганем. Не хочется мне вдоль дороги идти. Совершенно. Тут корпус вот этого института. Так вот как-то тут проходит. Ага. Видать, вижу тут тропка. Вот такая вот тропка. Детская площадка. Правила эксплуатации. А, вот оно здание. Видите, да? Оно, что там сейчас, я не знаю. Но что-то, видать, тоже такое какая-то теплоцентраль или что. Так, а вот здесь вот это старая заброшенная теплотрасса, или как раньше вот такие делали, или лоток железобетонный. Так, тут не пройдем, это не ходят, вот посюда проходим. Может, кто вспомнит. Ой, нагибаться приходится. А, все нормально, все проходим. Это самый центр Якутска. Вот туда, если пройти, там улица уже Орджоникидзе, площадь Орджоникидзе, улица Ленина. Во, все мы прошли. А я так вот пойду. Кстати, вообще погода замечательная. Смотрите, какой-то древний это коллектор или что. Вот здесь вот такое здание. Не курить. А что оно тут интересно? Не курить. Не курить. Почему тут не курить? Видать, кому-то в окна этот сигаретный дым падает. Так, и что мы проходим? И выходим, где у нас педучилище. Вот это старинное здание кирпичное. Какого оно будет, я даже не знаю. Он древнее. Общага педагогического училища. Вот это вот здание. Идти там выход будет к Краеведческому музею. Так, идем. Ну, смотрите, какой кирпич здесь. Здесь, кстати, можно вот так вот пройти. Показываю вам. Лайфхак. Чтобы угол срезать. Вот так вот мы проходим. Смотрите, какие раньше окна были большие. Тут здоровые окна. Чтобы света много было в аудитории. Тут постамент какой-то, а бюста нет. Вот, березки тут еще какие-то древние. Это здание, оно очень старое, но оно на свое. Так, тут главное тоже не подскользнуться и не упасть. Дворника. Такие работают, но не хватает работы их. Здание Лорпа. Вот это вот сзади. А это Старбургер вот здесь находится в этом доме. Кстати, смотрите, нужные вещи. Оно вон тут. Смотрите, кому надо вот это нужные вещи. И вещи ненужные. Покупают здесь. Только нет. Штуки. Такое. Майки. Депеш. Вот. Господи. Ария. Нуроковых. Короче. Игрокит. Карты Таро. Что только нет. Так, ладно, выходим. Всякие ужасы. Так, бежим отсюда. Бежим, убегаем. Нафиг такой магазин с непонятным содержанием. О, Black Star Burger. Кто хочет бургер здоровый, вот сюда. А тут вот дом, в нем когда-то кафе «Волна» было. Это площадь Орджоникидзе. Это по-новому сделали. Здесь вообще светофоров не было. Здесь один сделали, вот здесь, да? А второй там чуть дальше.
Вот такая вот. А тут когда-то была круглая такая площадь. Круговая. Тут пятак был вообще конкретно. Тут куча автобусов останавливать. Было очень удобно отсюда куда-то уезжать. Здание Орпус. Сколько он там градусов показывает? -5. Наверное, да, правильно. О, снег закончился. Вот сейчас вот так по-новому все тут выглядит. Ну, а я это самое заканчиваю свой репортаж. Не хотелось сегодня снимать особо, но из-за снега я стал снимать. Из-за снегопада. Ладно, все, всем пока. Ставьте лайки, пишите комментарии.